Давай. Раз, из тебя не сможем. Почему через меня? Ну давайте, раз, два, три. Я отойду. Степа! Степа! Да Степа! Джопа, съеби с дороги. Раз, два, три. Погнали. Давай! Это будет! И вы думаете, что это все хорошо закончится? Только не разъебите костер, я умоляю вас, мы его собираем. И вы его просто обошли. А это было бы...